Не, Слава, Слава, иди фотографируйся. Мне кажется, он бы и туда заехал. А ты, Серега, прям так езжай, да и все тут. Веселее будет. А, сейчас сет пойдет. Точно. Это... Серега, это потому что замерзло все. Позавчера бы не смог так. А все жижа была просто. Дождь шел. После дождика-то никак. Да я отсюда залезу. Поменять позицию надо нормально. Не упади только. Не, с разгону, ну. Не надо было его каявил нырять. Ему надо туда его вытягивать, вперед. Перчаток еще и нет руки. Максим! Совсем руки отморозишь.
Угу. Что, вот так же потом масло мыть? Я вроде даже это воду не доезжал. Короче, вот такая льдина залезла между колесом и крылом. Подожди! Надо лед убрать. Вытащи ее просто. Меня сразу выпрямляет. Еще чуть-чуть. Еще. Здорово! Здорово! Давай передок чуть-чуть. Не, еще это надо, еще надо. Ты не получится. Там лед. Ослабляй! Прям еще сантиметров 10. Ослабляй! Все, стой. Да куда ты сломаешь что-то, все. Да, блядь, ты с тех пор я проваливался, нафиг, что там не брал? Вот я попробовать наоборот сейчас. Сюда выпустить, сюда запрыгнуть. Надо вот прямо. Я просто не вижу, но убежал этот. Ты смотри, куда мне ехать. Да я если сейчас даже это, в крайнем случае также зацеплюсь сюда, подъеду. Я-то просто думал, что там яма. Еще чуть-чуть.
Чуть-чуть не хватает. Я пробью. Вот как первый раз бы ехал, выехал бы. Как ехал? Ну вот видишь, а рядом суды есть. А там бугор, ты прям на него заезжаешь. Видишь, днище на него спишь. Здесь ступенька просто, а там ее нет нам. Ну давай еще пробуй, что. Главное, лицо довольное, капец просто, блядь. Ох. Давай, я то сейчас на лебедке зацеплюсь. А что если вон туда он выехать? Там что, есть что-нибудь, нет? Чуть-чуть, блядь. Не, он висит у тебя. Опа. Парков. Ты там уже этот себе ступеньку сделал. Видишь? Эд, а может туда наверх? Либо туда. Вон туда, может, наверх? Сейчас скинет немного. Ты вон туда можно, либо вон там. Блядь, главное не перевернулся. Надо оттуда снимать. Кадр заебать был бы. Сверху имеешь в виду, что ли? Или сбоку? А как он елку проезжать будет? Бля, экстремал, а!
Вот маньяк-то, а.